Сегодня предлагаю вам разучить очень простую армейскую песню под гитару «Ветер гонит злые тучи». Играется она боем шестерка с глушением. Звучит он вот так. Чтобы сыграть его, необходимо большим пальцем ударить по струнам, как показано на схеме. Дальше пустой ход вверх и вниз с глушением. И вверх. И снова. Вверх, вниз с глушением и вверх. Должно получиться вот так. Удар по струнам. Вниз с глушением, вверх. Вверх, вниз с глушением, вверх. Еще раз. Еще раз. И теперь отрепетируйте в более быстром темпе. И первая строчка. Играется она на аккорде АМ. Вот его схема. Ветер гонит злые тучи. Следующий аккорд. Следующий аккорд. ЕМ. Лепестки срывая с розы. Дальше аккорд ДМ. Волосы твои лаская. И завершается куплет аккордом Е. На глазах застыли слезы. И дальше все эти же аккорды в том же самом порядке повторяются. Значит, начинаете с аккорда АМ и поете припев. Что припев, что куплет, там все аккорды одинаковые. Но поете немного выше. Итак, примерно вот так. Я прошу, не надо плакать. Дальше аккорд ЕМ. Мне и самому обидно. Аккорд Д. Слезы перестаньте капать. И аккорд Е. По щекам моей любимой. Итак, что у нас с вами должно получиться? Давайте я спою первый куплет, чтобы вам было понятно. Ветер гонит злые тучи, лепестки срывая с розы. Волосы твои лаская, на глазах застыли слезы. Я прошу, не надо плакать, мне и самому обидно. Слезы перестаньте капать по щекам моей любимой. Ну, и дальше все те же самые аккорды. Вы повторяете, вот уеду на 2 года, будешь ты моей любимой и так далее. Совершенно легкая песня. Репетируйте, играйте. До встречи!